В эфире канала БТБ выпуск новостей в студии Светлана Шевченко. Заседание трехсторонней контактной группы по урегулированию ситуации на Донбассе может состояться в Минске в это воскресенье. Об этом президент Украины Петр Порошенко заявил в Варшаве по итогам переговоров со своим польским коллегой Брониславом Комаровским. После этой встречи будет разговор в нормандском формате. Петр Порошенко сообщил, что договоренность об этом достигнута во время его телефонных переговоров с лидерами Германии, Франции и России, которые состоялись накануне. Президент Польши, в свою очередь, заявил, что Варшава готова помочь Украине вооружением и военной техникой. В рамках двудневного визита в Варшаву уже подписаны пять документов. В частности, президент Польши Бронислав Комаровский завизировал акт ратификации польским парламентом соглашения об ассоциации Украины с Евросоюзом. Представители делегации поставили подписи под протоколом о расширении малого приграничного движения. Как отметил Петр Порошенко, нормами документа смогут воспользоваться около миллиона украинцев. Кроме того, подписали протокол об обучении украинцев в Европейском колледже Наталин в Варшаве, а также меморандумы о поддержке местного самоуправления в Украине и об адаптации украинской инфраструктуры к стандартам Евросоюза. Подписание президентом Польши грамоты по ратификации Подписание президентом Польши грамоты о ратификации соглашения об Ассоциации Украины и Европейского Союза является историческим моментом по завершению процедуры вхождения Украины в новую историческую реальность в Европейский Союз. Мы уверены, что европейское сообщество имеет сегодня пример Украины, как страны, которая продемонстрировала свои наилучшие качества. Приклад Украины, как страны, которая продемонстрировала свои качества. Также Петр Порошенко заявил о намерении после возвращения из Варшавы внести в Верховную Раду законопроект об отказе Украины от внеблокового статуса. И подчеркнул, что наша страна максимально углубит сотрудничество с НАТО и будет ориентироваться на стандарты альянса в секторе обороны и безопасности. В свою очередь Польша готова продать Украине военную технику, заявил президент страны Бронислав Комаровский во время встречи с Петром Порошенко. Варшава открыта в вопросе продажи оружия и только ждет ответного шага от Киева. Комаровский. Я нигде не слышал, чтобы было какое-то эмбарго на продажу оружия в Украине. Если Украина будет в этом заинтересована, то, конечно же, Польша абсолютно открыта для диалога. Кроме того, мы будем находить направление сотрудничества с украинской армией, которые могли бы помочь в преодолении ее текущих проблем и открывать хорошие перспективы на будущее. Россия может начать полномасштабную войну в любой момент, заявил секретарь СНБО Александр Турчинов. Он отметил, что режим прекращения огня постоянно нарушают российские террористические группировки, и это снова может перерасти в жестокое противостояние. Украина должна быть к этому готова, подчеркнул Турчинов. В нашей стране необходимо создать мощный 100 тысячный резерв вооруженных сил, который в условиях военного времени немедленно встанет в строй и будет защищать Украину. Сформировать этот резерв можно только за счет мобилизации. При этом Александр Турчинов подчеркнул, что о введении военного положения речь не идет. Первоочередное задание Совета национальной безопасности и обороны ⁇ обеспечить полную мобилизацию всех имеющихся в стране ресурсов, для того, чтобы построить мощный оборонный комплекс, для того, чтобы быть готовыми к отпору агрессора, для того, чтобы быть готовыми полностью освободить нашу территорию. Россия должна продемонстрировать реальное желание решить конфликт на востоке Украины. Об этом заявила верховный представитель ЕС по вопросам внешней политики и политики безопасности Федерика Магерини. По ее словам, со стороны Кремля хотелось бы увидеть большее стремление к компромиссу. Тем не менее, политика отметила, что благодаря очередному перемирию за последние дни удалось обойтись без жертв в зоне проведения АТО. И в таком же направлении надо работать и дальше, уверена Магерини. Мы разделяем мнение, что какие-то элементы должны заставить нас задуматься, что необходимо большое желание со стороны России и Путина, чтобы разрешить конфликт. Похожие ощущения у нас были в предыдущие месяцы. Важно, чтобы выражение этого желания находило отражение в реальных действиях в плане осуществления минских договоренностей. Эти вопросы я лично обсуждала с министром иностранных дел России Лавровым. Сейчас есть четкие очертания, что желание воплощается на практике. Позитивная новость в том, что последние дни у нас нет замораживания переговоров. За минувшие сутки террористы обстреляли позиции сил АТО 26 раз. На огонь вели из минометов, гранатометов, стрелкового оружия и артиллерии. Наибольшую активность проявили на Луганском, Донецком, Дебальцевском и Первомайском направлениях. Под огонь боевиков попали 12 городов и сел. Кроме того, террористы 6 раз палили по Донецкому аэропорту. Артиллерия вооруженных сил Украины в ответ огонь не открывала. Договоренность о временном прекращении военных действий выполняют исключительно украинские подразделения, сообщают в пресс-центре АТО. За минувшие сутки потерь среди украинских военных нет. И террористы продолжают создавать проблемы населению оккупированных территорий Донбасса. На Луганщине боевики намерены в январе отключить украинских операторов мобильной связи. По информации СНБО, так называемые новые власти планируют установить покрытие одного из российских операторов. Местное население уже предупреждают о подобных планах. И вместе с тем среди местных жителей растет недовольство действиями боевиков. На оккупированных, территориях продолжают... На оккупированных территориях продолжаются акции протеста против так называемой новой власти. В частности, в селе Голубовское Попасненского района Луганской области местные жители вышли с протестом против захвата боевиками их домов. В ответ террористы угрожают открыть огонь по силам АТО и тем самым спроцировать огонь со стороны украинской артиллерии артиллерии. Украинская сторона готова к процессу обмена заложниками с боевиками ЛНР и ДНР, сообщила пресс-секретарь службы безопасности Украины Елена Гитлянская. Она добавила, что работа по уточнению списка пленников идет каждый день. СБУ готова менять всех на всех хоть сегодня, а обмен пока не происходит из-за проволочек со стороны боевиков. Работа тревая и работа продолжается, и мы пытаемся делать все, чтобы все случилось гораздо быстрее. Но, насколько вы знаете, существует много людей, террористов, которые сегодня просят, чтобы их отдали, а эти задержанные боевики отказываются. Вместе с тем, Служба безопасности Украины задержала жителя Макеевки, перевозившего оружие и средства поражения для боевиков, сообщает пресс-центр ведомства. Во время задержания очередного каравана с оружием террорист по прозвищу «Монах» напал на сотрудников СБУ. Его задержали, изъяли карабины, гранатометы, несколько десятков гранат. А в квартире злоумышленника нашли документы участника незаконного формирования «Оплот», план подготовки террористического акта и записи с координатами военных объектов вооруженных сил Украины Организация Объединенных Наций открыла офис в Донецке для оказания помощи местным жителям. Об этом сообщил заместитель генерального секретаря ООН Джеффри Фелтман на встрече с председателем Верховной Рады Владимиром Гройсманом. Джеффри Фелтман подтвердил готовность организации увеличить объем гуманитарной помощи Украине. Воплощение же реформ в стране будет способствовать и дальнейшему увеличению международной помощи, заявил представитель ООН. Напомню, в ноябре Джеффри Фелтман сообщил о намерении организации выделить 350 тысяч долларов на развитие Донецкой области. Законопроекты по бюджетной и налоговой реформам кабмин представит на рассмотрение парламента до 23 декабря. Об этом сообщил премьер-министр Арсений Ценюк на заседании правительства. В первом из предложенных законопроектов речь идет об усовершенствовании налогового контроля за трансфертным ценообразованием. В нем кабмин предлагает связать налог на прибыль крупных корпораций с мировыми биржевыми ценами. Арсений Яценюк просит парламент принять закон безотлагательно, чтобы он вступил в силу еще в текущем году. И также Кабмин инициировал денонсацию соглашения с Кипром об избежании двойного налогообложения. Яценюк пояснил, что и условия в 2012 году были прописаны под защиту самых богатых слоев населения Украины. Через офшорные компании продавалось имущество, и налоги не платились ни в Украине, ни на Кипре. Премьер сообщил, что украинское правительство безотлагательно начинает переговоры с этой страной по подписанию нового документа. В нашем налоговом и бюджетном пакете сохраняется ключевой принцип. Это принцип справедливости. С одной стороны, надо оптимизировать социальные выплаты. С другой стороны, надо заставлять платить налоги украинскую олигархию. И это правильно. И надеюсь, что большой украинский бизнес поддержит такую политику, потому что страна находится в очень тяжелом положении. В рамках нашей работы сегодня правительство рассматривает два законопроекта, которые направлены на налогообложение наиболее прибыльного и большого бизнеса. На справедливое и честное налогообложение такого бизнеса. Речь не идет ни о какой конфискации. Речь идет о правильных европейских правилах налогообложения. Европейские правила о Студенты и выпускники колледжа Киевского национального университета технологий и дизайна создают уникальные новогодние игрушки в помощь бойцам АТО. Девушки вручную расписывают елочные шары, которые покупают за собственные деньги. Игрушки украшают патриотическими орнаментами. Это и цвета национального флага, и герб Украины, и герои народных сказок, и вдохновляющие цитаты. Первая партия уникальных игрушек уже готова. И в ближайшее время патриотические украшения продадут на интернете интернет-аукционе. А вырученные деньги планируют потратить на термобелье и вещи первой необходимости для украинских солдат. Главная идея, этой акции, на передовой стоять... Главная идея этой акции в том, что на передовой стоять не каждый может, но каждый может помочь. Нет ни единого украинца, которого не касается эта война. Мы умеем рисовать, и поэтому мы захотели сделать этот аукцион. Есть традиция, все покупают новую игрушку на Новый год, а покупая эту игрушку, украсят елку и помогут согреть героя. Пришла идея рисовать казаков как олицетворение украинской силы, духа, неславности, какой-то воли и также изречения из украинской классики, украинских поэтов, стихов с напутствием. Далее в эфире канал БТБ программа «Национальный интерес. Эксперт» проанализирует итоги заседания Совета Украина-ЕС. Оставайтесь с нами.